За час это все можно спокойно одной рукой ковырять в носу, второй курить и третьей это все делать. Ну, я успел немножко подготовиться и уже подразобрал. В принципе, все понятно. Когда там залезаешь, что там все это видно. И во что мы упираемся? Все, руки гинеколога там нужны. Для того, чтобы залезть поглубже и пальчиком это все дело нащупать. Надеюсь, у меня получится. В ноги туда вот наклонился, помолился, руку туда просунул. Один держит язычок с этой стороны, а второй человек с другой стороны этим специнструментом поворачивает. Ну, короче, вот нам надо туда проникнуть. Я не хочу. Снимаем видео. Я вылезаю. Мать вашу. Кто так делает, блин? О, привет. Здорово. Че, ты приехал уже? Снимаем видео? Я вылезаю. Так. Всем привет. С вами Алексей Анисимов. Вы на канале Volvo Plus. И мы сейчас будем с вами менять моторчик вентилятора системы кондиционирования. Ну, то есть печной моторчик. Я не хочу. Короче, пока наш оператор Рома ехал очень быстро по всем этим пробкам по московским, ну, я успел немножко подготовиться и уже подразобрал. Давайте я вам сейчас расскажу, что я тут снял, и, наверное, покажу заодно, чтобы у вас было понимание. Для начала, ну, чтобы заменить этот вентилятор, пришлось чуть-чуть подразобрать. Под торпеды было что снято у нас? У нас был снят, как он называется, бардачок. Вот эти всякие пластмассовые штучки, вон они там лежат, приборная панель, видите там? Это центральный модуль я оттуда выковырил. Вот эта железка, на котором это все висит. Ну, в общем, всю эту трихомуть пришлось разобрать. Ну, в принципе, это не так сложно, не так долго. Ну, потребовалось, не знаю, за час это все можно спокойно одной рукой ковырять в носу, второй курить и третьей это все делать. Ну вот. И вот эта вот штуковина, она, возможно, вам создаст какие-то там сложности. Ну, не особо. Не особо сильно. То есть надо будет снять здесь. Ну, короче, вот эти вот 3 болта надо будет снять. И еще какую-то хрень там, короче, открутить. В принципе, все понятно. Когда там залезаешь, что там все это видно. И, ну, с той стороны, как я уже говорил, пришлось снять приборную панель. Ну и, собственно, все. И во что мы упираемся? Давайте я вам сейчас покажу. Ну, на 80-ке и на 70-ке, вот платформа P3, при снятии приборной панели появляется доступ для того, чтобы снять разъемчик и защелка для вентилятора. Но на XC60 доступ не появляется. Пойдем, я сейчас покажу, что здесь у нас появляется. Вот, друзья. Ну, короче, вот нам надо туда проникнуть. Но тут у нас стоит вот эта вот штуковина. Это все относится к, к торпеде. И там же за ней стоит еще и плюс вот этот воздуховод, который идет к дефлекторам от печки. Ну и, собственно, ну, вот сюда и сюда. И он не дает вообще никакого пространства для маневров. Что нам нужно? Нам нужно снять разъем. И к защелке, как я говорил уже, надо подлезть. Поэтому я тут очень долго мучился, поцарапал себе все руки и дотянулся таки до разъемчика. Но сделал это я через вот водительское вот это вот пространство. В ноги туда вот наклонился, помолился, руку туда просунул и достал до разъемчика. Теперь второй этап. Здесь я уже, как я говорил, здесь все разобрал.
Поставил специнструмент, к нему я еще уделю внимание отдельно, потому что без него вообще сюда лезть не стоит никому, никогда. Я вообще даже не знаю, как это лазит. Ну, короче, снять нереально. Объясню попозже, почему. Ну и, собственно, дальше работа выполняется двумя людьми. Один держит язычок с этой стороны, до которого, я не знаю, как это надо будет на ощупь там добраться. То есть руки гинеколога там, наверное, нужны. Для того, чтобы залезть поглубже и пальчиком это все дело нащупать. Надеюсь, у меня получится. Во всяком случае, я буду стараться. А второй человек, с другой стороны, этим специнструментом поворачивает, в тот момент, когда я нажму на язычок, поворачивает сам моторчик. И тогда, о чудо, у нас это все случится. В общем, в принципе, все легко сказать, но трудно сделать. Еще один немаловажный фактор по поводу этой всей замены. Как я и говорил, на 80-ке, на 70-ке здесь все очень доступно. Здесь все очень достаточно легко и просто можно подлезть. Вот этот воздуховод, по-моему, куда-то в сторонку отодвигается. И рукой туда, и все там, все, что надо, все делается. Но здесь немножко по-другому. Ну, то есть совсем по-другому. И тут, вообще-то, по идее, надо снимать всю торпеду в сборе. Ну, прям все откручивать. Все, вот это все дело, короче, всю надо распотрошить. Морду останется, не знаю, только педали останутся, может быть, и все, короче, и руль. И вся вот эта хрень вытаскивается, и только тогда можно подлезть. Ну, я человек немножко ленивый, я вам скажу. Поэтому вариант гинекологических исследований недр мне подходит больше. Поехали! В общем, друзья, при всем моем желании, я бы с удовольствием вам показал, какой язычок надо там пощекотать, но я просто этого не могу сделать никак. Физически его не видно отсюда. И я просто знаю, что он там есть, и вот на других машинах, там на 80-ках, опять-таки, возвращаясь если к ним, я знаю, где он находится, поэтому чисто на ощупь я туда сейчас подлезаю, нажимаю, и в этот момент второй человек с той стороны будет откручивать. Ну, показать, к сожалению, ребята, я не смогу этот язычок вам. В общем, я полез. Пока. Так. Вот я его нащупал. Все, теперь я его нажимаю. И с той стороны сейчас будем откручивать. Все, держу. Так, подожди, держи. Все, держи, я откручиваю. Леха, держи. О, вот она, рыба моей мечты. О, друзья. Уф. Все, Лех, вылезай. Так. Теперь давайте пару слов об этом инструменте, про который я говорил, без которого эта операция в принципе невозможна. Представляете, они даже, вот эти лапки погнулись с таким усилием. Что это за инструмент? То есть это у нас идет направляющая, которая на эту писюльку надевается, фиксируется. Это для того, чтобы вот эта штуковина у нас встала, ну как направляйка, чтобы она по оси своей вращалась. А вот этими усиками так, мы должны попасть вон в те пазы, короче говоря. Под крыльчатку. И вот. Там такие пластиковые есть. Ну, типа пазики. Вот в них попадает она. Потом фиксируется. И уже потом вот так она стоит. Он, моторчик, вентилятор. И чик, вот так поворачивается. А защелкой фиксируется вот за эту штуку. Ну и плюс там еще разъемчик куда тут. Все это делалось мной сейчас на ощупь. Ну, то есть мной с той стороны на ощупь это отодвигалось. И мной же с этой стороны это все дело крутилось.
Я умею иногда раздваиваться, раздвоение личности у меня бывает. Вот. Но если это вы будете делать, обязательно вы делаете с напарником. Все, теперь также собираем только в обратном порядке. И это, я не знаю, это ой как непросто на самом деле. Даже если вы купите такой инструмент или сделаете сами, я не очень понимаю, как это делать, если уже нету опыта по разборке. У меня опыт есть по разборке, и я просто повторяюсь третий раз, что я только на ощупь могу. Увидеть эту щеколдочку нереально, этот язычок. Но те, у кого 80-очки, тем повезло. 70-очки тоже. Так, подведем итоги. Ну можно сейчас, в принципе, вставить новый моторчик на место и уже собирать. Ну, как собирать буду, наверное, вам это, наверное, не очень интересно. А вот моторчик вставить при вас я могу. Это, на самом деле, вставить уже вот туда проще. Потому что там не надо держать эту щеколдочку. Единственное, что надо будет попасть разъемчиком. Как-то там тоже на ощупь. Но я думаю, это попадем. Давайте я сейчас вставлю при вас. И уже потом на этом закончим, так сказать, нашу трансляцию. Ну вот, друзья, теперь вставляю эту же приблудину на свое место. И знаете, что еще? Я еще люблю вот смазать вот эти все места посадочные. Вот она держится на 3 вот этих вот лепестках. Вот эти лепестки заходят вот под эти пазы. Вот. А фиксируется она вот этой защелкой. Так вот, для того, чтобы она туда у меня легче и проще запихнулась, я ее смазал. И теперь вот таким движением я должен ее туда направить и вставить. Правда, нафиг я сюда полез. Не, на самом деле, жалоба такая была, что поскрипывание при определенных оборотах поскрипывание. То есть такой вот раздражающий звук, который не дает спокойно жить, от которого глаз дергается у человека. И я его, в принципе, понимаю. Так. Ну все. Я его вставил, ребят. Вставляется он действительно легко. Я даже не заметил сам, пока разговаривал с вами, пока отвечал на Ромины вопросы, он мне туда вставился. Все. Удивительно. Но это прям легко было. Так, ну ладно, в общем, чего? Сейчас это все надо будет разобрать. Вернее, инструмент надо будет оттуда вытащить. И сейчас, заодно все проверю. И обратно надо будет это дело все собирать. Какой можно сделать вывод? Вывод простой. Если у вас нет инструмента, если вы ни разу это не делали, на XC60 я бы точно не полез менять. Даже я эти моторы менял там, не знаю, раз 50, наверное. И то, так как на XC60 не видно, поэтому я делал, так сказать, делал все на ощупь. По сути, все. Если есть какие-то вопросы, пишите в комментарии к ролику. Не забывайте про него. И ставьте всякие колокольчики, бубенчики, всякие тут трихомуть. В общем, вы сами знаете, что надо делать там. А я с вами не прощаюсь. Говорю arrivederci, до новых встреч. Всех обнял на расстоянии. Покидос. Бу-бу.